Ранним утром 18 января в Костерево Петушинского района сгорел деревянный дом барачного типа. Возгорание произошло в квартире на первом этаже. К моменту приезда пожарных пламя уже перекинулось на верхние этажи. На тушение пожара огнеборцам понадобилось около часа. Пожарные не допустили распространения огня на соседние деревянные здания. На пожаре было эвакуировано 4 человека. Один человек был спасен. Это пожилая женщина, которая была выведена из огня при помощи спасательных устройств. К сожалению, эта же женщина пострадала. До приезда пожарных она успела получить ожоги и была доставлена в реанимационное отделение. К сожалению, не обошлось без жертв. Погибла хозяйка квартиры, в которой началось возгорание. Бабушка была 1935 года рождения. Известно, что из 12 квартир дома заселены были только 3. В них проживали 6 человек. Общая площадь пожара составила 300 квадратных метров. Специалисты уверены, жить в этом доме больше нельзя. Именно поэтому в Петушинском районе провели заседание КЧС и ОПБ по вопросу расселения и оказания помощи пострадавшим.